Короче, это уже 9-я пауза. Ой. Короче, Лиза упала. И вот, короче, мы все разбились. Мы нашли очень страшное место. Это в туалет. Наверху там реально страшно. Мы туда еще не заходили. Но там очень страшно. Мы, короче, чувствуем себя как дома, потому что тут никого нету вообще. Сюда же... Да, по-моему, соло полы, Лиза. Не надо. Так, возьмем, пойдет. Я у нее юбку сняла. Тут, короче, уже пожухлые цветочки. Есть они вообще. Вот, может, тут разделись, короче, там в раздевалочке. Ну все, девочки, ну посмотрите. Мы чувствуем себя как дома. Это мы можем поставить тут нормальную дверь, написать «не входить», поставить замочек, принести сюда кроватки. Тут одна уже есть, вот такой стол старый. На него можно лечь. Ладно, снимем. Да. Уже... Да. Итак, паузу снимем еще уже на там. кресло можно лечь. Короче, мы сейчас девочки, и окажемся уже там. Да. Ничего не говорим. Это мы, короче, сейчас поднимаемся. Да. В общем, я слышала, что это туалет. Это туалет учителей. Тихо. Тихо. Мы, короче, идем, смотрите. Я читала, что тут мы заходим. Какие красивые розовые. Тихо. Ой, мы зашли. Так. Мы зашли, смотрите, тут все в газетах, тут какие-то шторы. Видно, что они хотели вообще штуки с собой брать. Ну нет, что там? Класс, кактус. Давайте заберем его. Ну да. Не надо собираться. Мы, короче, пойдем. Пошлите туда. Я оттуда хочу выйти. Быстрее. Короче, прибежала первее всех. Короче, тут реально вообще по себя дома себя чувствую. Очень круто. Бегаем как в настоящей школе. Не забудьте поставить лайк, подписаться на мой канал. А в 10-й части, когда мы пойдем, мы вам расскажем, что случилось после того, как мы увидели, короче, какой-то день, который все зашел и начал на нас орать. Пока.